Приветствую, друзья! На сегодняшнем занятии у нас речь пойдет о том, как автоматически заполнять дату в Excel. Я расскажу вам несколько способов, как это делать при помощи автоматического заполнения или же используя прогрессию. Соответственно, первая задача – это заполнение по дням. Для заполнения по дням мы нажимаем дважды в правом нижнем углу при наличии слева или справа заполненного столбца. То есть подводим курсор в правый нижний угол и двойным щелчком нажимаем. По умолчанию у нас дата заполняется по дням, то есть каждый день идет подряд. Для того, чтобы заполнить по рабочим дням, мы также прощелкиваем двойным щелчком в параметрах автоматического заполнения. Выбираем «Заполнить по рабочим дням». И в данном случае у нас рабочие дни – это суббота, воскресенье, на этой неделе это 14-15. Если вы обратите внимание, здесь их нет. Также в настройках программы можно выставить, чтобы дни недели были выходные и будни. Например, если брать Англию, да, в Англии у нас воскресенье это рабочий день, соответственно, пятница, суббота у них выходные. Это также необходимо учитывать, если вы работаете на ПК, который находится сейчас в другом регионе, и там, соответственно, выставлены местные параметры системы. Для того, чтобы заполнить по месяцам, мы выбираем в параметрах автоматического заполнения, соответственно, заполнить по месяцам. Также можно заполнить по годам, выбрав в пункте автозаполнения «Заполнить по годам». Окей. То есть по месяцам меняется месяц, по годам меняется год. Переходим далее. Далее у нас есть возможность двигаться от старых дат к новым. Для этого нам необходимо к текущей дате прибавить единицу. Да, и двойным щелчком прощелкнуть. И, соответственно, чтобы сделать в обратном порядке, нам нужно от текущей даты отнять единицу и также прощелкнуть двойным щелчком в правом нижнем углу. Обратите внимание, что если мы поставим единицу и зададим ей формат даты, то у нас будет отображаться дата в формате 1 января 1990 года. То есть от этой даты у нас в Excel идет исчисление. Также можно сделать и обратное действие. Если мы к дате поставим число, у нас получится 44 148 дней прошло от 1 января 1900 года. И заключительно это использование прогрессии. Все мы прекрасно помним, что в математике у нас было два вида прогрессии. Это геометрическая и арифметическая. Да, в арифметической у нас пропорционально, да, в геометрической они увеличиваются кратно. Итак, для того, чтобы заполнить по строкам, так как по строкам у нас нет автоматического заполнения, оно идет только вниз, мы используем инструмент прогрессии, который находится во вкладке «Главное». Заходим в «Главное», выбираем прогрессия, шаг единица, и предельное значение у нас будет 31.12.2021. Нажимаем ОК и получаем результат. И также можно сделать обратное действие по убыванию. То есть мы заходим, выделяем ячейку, с которой мы будем начинать все это дело. Заходим в прогрессия. Выбираем арифметическое, шаг -1. Да, предельное значение, соответственно, у нас это будет 31.12.2019. Нажимаем ОК. Да, и у нас числа пошли в обратном порядке. Если мы нажмем Ctrl вправо, то мы попадаем на последнее значение, да, предельное, первой и второй строки. С вами был Полянский Алексей. Спасибо за внимание. Подписываемся на канал. Всем пока.